Сегодня в эфире. Вообще, несмотря на то, что в некоторых петербургских школах по полкласса учащихся не посещают занятия из-за простуды, групповых очагов инфекции в городе не зарегистрировано. Специалисты объясняют это тем, что большинство просто не обращаются к врачу, а занимаются самолечением. Что неправильно со всех точек зрения: во-первых, контролирующие органы от медицины не могут оценить реальные масштабы заболеваемости, во-вторых, самолечение до добра еще никого не доводило, а в-третьих, нелеченное ОРВИ– это распространение инфекции среди окружающих. Будь здоров и подписывайся на наш канал.